Всем доброе утро. Мостик, нормально такой мостик. Сургут. Нифига меня не выгружают. Я уже прицеп скинул. На одиночке стою. Потом поедем прицеп забирать. Машина у меня газовая. Еще потом на газовую заправку заедем. Аварюха. Да, еще потом на газовую заправку заедем. Обязательно заедем покушать. После Сургута есть классная стояночка за рулем +2. После моста Сургутского, кто знает, тот знает. Кто местный, местным привет, Сургуту привет. В общем, как-то так. На сегодня в планах. Да нет сегодня никаких планов, если честно. Будем идти докуда идется. Но завтра утром надо стоять уже в Екатеринбурге на базе. Отсюда до Кати 1100. В общем, пока, в общем, так. И, блин, чай не попить, ничего не попить, ничего не достать, ничего не поесть, потому что она сказала, жди с минуты на минуту. Я тут сижу уже 1,5 часа. С минуты на минуту. Ну, окей. Кстати, там есть Макдак. Там есть Макдональдс. Тут я кушал уже в этом Макдональдсе. Коллега приехал. А, куртку закинем. Вот. Блядь, хуже станешь тут, да, блядь? Дверь не закрыл. Что, как там дорога-то? О, бля. Да, это сейчас не вылезет. Места вообще нету, короче. Не, вылезет, там место есть у него. А я прицеп на Агоре оставил. А я тоже там оставлял. И все, так у меня на газовой, как всегда, очередь. Сургут газовая. По рации спросил уже. Что я, получается, третий? Что ли? А, что, магнит где-то? Да, вот наш КамАЗик тоже X5 стоит. Вот. Чуть очередь не просрал, ведь, а? Да. Ну, магнит он, в Африке магнит. А, так ты, получается, еще груженый только пошел. Че там, как до Тюмени дорожка? Дорожка, блядь, тут узковато так. Понял. Да я вон с Катей шел, получается, пару дней назад тоже сюда, блядь. Нормально вроде было, буран только начинался. Не, ну сегодня я ехал, все слышно, что узковато хорошо. Все, принял, спасибо. Я вас тоже спрашиваю. Коллега Тюменский на КамАЗе. Это что получается? Тюмень, это РЦ пятерочка, у них там перекрестка нету. Вот, поехал на Салехард. Я уже пересел тут, пока здесь посижу, короче. Надоело за рулем сидеть. Я тут посижу. Здесь тоже нормально, комфортно. Что ты бегаешь там? Вытаскиваешь шланги и поехали уже. Так а что поехали, скажите? Ты, блин, он на Заполярье, блин, а я домой еду. Сейчас снег херачит. Короче, буран заметает вообще все, просто все. Ну, не сильно, но буран. На улице находиться крайне неприятно. Тут
Конечно, хотелось бы с матом сказать, ну да ладно. У меня там тортик лежит. Тортик мы сегодня, наверное, вечером с чайком хлебнем. Тортик хлебнем. Да, похлебаем тортик. Пошли тортик похлебаем. Угу. Русский, родина моя. Все в окно, я в дверях. Все, ребята, на газовой заправились. Смотрите, показываю для тех, кто еще не знает, как на Стралисе скидывать суточный пробег. Вот видите, да? Суточный пробег определяет, получается, и расход топлива средний. Как бы не многие знают, как что скидывать. Вот жмете ОК, нажали, да? Выбираем клавишами вот данные рейса вниз вверх. Опять ОК. Потом вот этой штукой, диалоговыми окнами. Данные рейса номер 1, вот сверху написано. Выбираете средний расход топлива. Жмете плюс добавить. Все, стереть. Ну, соответственно, ОК. Все. Назад. Все, скинулось. В принципе, ничего сложного. Так, сейчас мы что? Вываливаемся с газовой. Прицеп у нас стоит в другом месте. Забираем прицеп и чешем нахрен отсюда. Холодно, еще и ветер дует. Все, переметка. Что-то громко-то, я моя. Переметы. Да, что-то погода, конечно, вообще не радует. Слово совсем. А еще зацепляться, я моя. Вот минус паровозов, это то, что постоянно сцепка-расцепка. Конечно, можно было сегодня обойтись и без нее. Нет, нельзя было. Иначе я бы прикурил вообще на Союзе. Так что вот. Ладно, зацепимся, ничего страшного. Там просто замерзло все, надо будет опять газом отогревать. На улице где-то 23 где-то примерно градуса. Блин, на одиночке прикольно так-то ездить. Такая мягенькая. Как газель, только большая. Что, мы успеем? Да, должны. Успели. Так, на этот мост нам надо направо, на бабочку же, да? А там ни хрена непонятно. Блин, вроде сюда. Да? Или нет? Здесь поворот? Ладно, скажут, дебил. И будут бояться меня. Нет, не дебил, поворот есть, да, сюда нам надо. Как бы вообще стараюсь ездить без навигатора. Смотрите, как красиво. Там вдалеке есть дома. Там есть дома, ты не поверишь. Ну и что-нибудь дальше я не придумал еще. Вообще, про что говорил-то? Стараюсь ездить без навигатора. Тренировать, так сказать, память свою дорожную. Она и так, конечно, есть, но, блин, много не бывает. Тем более в таких делах. Мост такой. Непонятно, что это, арка. Так, зеркала смотрим. Что, нет никого? Можно выехать? Можно? Да, все. Че спрашиваешь? Выехал уже. Едь давай тогда. Газ в пол. Не едет нифига. Мочевина не работает. Ну, опять пробки. Вот это вот светофор я точно помню. Это, короче, улица Ленина называется. Я нифига не сургутский. Я в Сургут первый раз приехал. Также по работе.
выгружаться на перекрестках на местных. Но я знаю, что это... Короче, налево, сейчас будет налево там профсоюзов улица. Вот там у меня стоит один ТРЦ, Агора называется, профсоюзов 11. Там у меня сейчас стоит прицеп, меня ждет мой. А вот направо, получается, направо это улица Киртбая. Киртбая, да, я первый раз долго выговаривал. Так, что, поворотник зачем, да? Кстати, вот это вот, это самое, колесики со стрелочкой, это то, что ленивец поднят принудительно в постоянном положении. Когда авторежим, там еще внизу еще есть колесики. Что у меня по знакам-то? Можно. Дрифтануть, что ли? Да, сейчас я потом дрифтануть тебе, блин. Домой приехать не успеешь, по дороге всего отдрифтуют. За такие дрифты. Балаболка. Ребят, кто не был в Сургуте, блин, ну, лучше не бывать. Здесь, делать здесь нифига. От слова совсем. Блин, вот ты что тупишь, а? Ты либо едь, либо меня пусти, ё-моё, блин. Не люблю таких водителей, если честно. Вот он, ТРЦ Агора. Одна из наших мест выгрузки. Здесь тоже есть перекресток, вон, видите, написано. А что касается нашей колонны, мы пятерочку не возим. Мы возим карусель, перекресток, чистая колонна, межрегион получается. РЦ Екатеринбург. Город Екатеринбург, РЦ Косулина. В Екатеринбурге 2 РЦ Кольцово. Это пятерочка, и Косулина это перекресток. Пятерочка в каждом городе есть. Более-менее крупном. А перекрестков-то по России всего ничего. Поэтому и пробеги соответственные. Вот, короче, коллега. Вон он стоит. Миша. Борт 605. 605. Он на Вартовск, короче, поедет завтра. Сегодня решил не ехать. Да и правильно, там делать нечего. Уже рассыпился. Ну чё, маленькие, двигайтесь. Что за привычка, блин, перед прицепом вставать? Или что, думаешь, я вас не распихаю, что ли? Да ну нафиг, я тебя умоляю. Вот там вот выгрузка у нас, перекресток. Мишаня! Привет, привет, Миша. Вот мой прицепик. Сейчас заберем его. И поедем покушаем уже. Я сегодня ничего не ел вообще еще ни разу. Номера чистые, габариты чистые. Сразу проверяем. Колеса целые, соляру не сливали. Рефа выключена. Здесь все нормально. Че, Мишаня, не спишь, что ли? Нифига не спит. Помаши ручкой. Так у меня это с YouTube канал сейчас появился. Вот, буду держать. А все, я все уже нажал. Что, ребята, зимой без монтажки ДСУ хуй откроете. Вот, на будущее, видите, как подвешено все, ничего нигде не барахтается. Все закрыто, все хорошо. Такая резинка 15 рублей стоит, не жалейте денег. Блять, все в снегу опять. Вот проехал такой на нихуя без телеги, блядь. И то из города не вылазил. А если по трассе, прикинь, что было бы? Ты нормально открылся?
А, не, монтировка, это же совсем. Что, снимаешь еще? Поснимай с той стороны больше, зацепляться будем. Сам процесс я засниму тут. А? Тут я засниму процесс. Снимай. Или ровно же вроде бы. Что-то непонятно упало, нет до конца. Да, рано не упала. Не только не до конца, а не упала. Что, выключай, снимай. Надо включать. Сейчас ебаться буду. Надо же все работать. Ой, чаечек закипел, чаечек. Ой, бля. Че, наливай. Че, будешь тортик-то? Что у тебя куда лить? Вот, в кружку наливай. Себе наливай. Я-то себе налил. Окна. Как в бане запотела я моя. У меня что-то даже не печенек, нифига, блин. О, еще даже осталось. А вылью обратно. Теперь Миша на очередь, короче, ездить без прицепа. Давай, Миша, хорошей дороги тебе до Нижневартовска. Километров 300, наверное. Ой. Красиво, да? Вид имеет. Сфоткал на скрин. Так, а мы блять. Гребаный люк. Зацепились. Сейчас из Сургута будем выезжать, газом задулись. Прицеп стоит Мишкин. Мы зацепились уже, вон он. Все, поужинаем и погоним. Хотя есть, конечно, перед дорогой ночной нельзя, потому что, блин, как поешь, спать хочется прям до ужаса. Балаболка включилась. Все, поехали мы. Ой, ну красиво же здесь, но ё-моё, красиво. Единственный плюс Сургута. Город Сургут, пока-пока. Стелла сургутская. Сейчас по рации сказали, мост Сургутский перекрыт. То есть единственный выезд из города грузовикам закрыт. Типа легковушки проходят, а грузовиков тормозят на стоянку. Но не знаю, подъедем, узнаем, что там вообще хоть творится, происходит. А мне кажется, из-за снегопада, снег идет, снегопад жесткий. Я думал, сегодня свалю отсюда. Что-то как-то походу не получается.
Короче, что, сейчас будем смотреть. Подходим к Сургутскому мосту уже. Что написано? Тестовый режим. Вот там уже Сургутский мост за поворотом буквально. И говорят, что гаишники там разворачивают машины. Что, на стоянку вставать? Так вроде едут люди. Вон гаишники. Блять, опять ремень пристегивать. Что, тормознет, наверное. Да, тормозит. Короче, дядя гаишник сказал, я у него спрашивал, что до утра, он говорит, может раньше. Когда я это узнаю, хер его знает. Но стоянка тут вся забитая, это, блядь, стопудово. Там стоянка есть. Не знаю, что-то тут ничего не почищено. Я сюда проеду, вообще нет? Спроси. Резина-то горячая. Газу, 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 газу. Пошел, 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 пошел. Пустая машина, еще и с лентяем на горячей резине. А там что-то походу все забитое мое. Ух ты, это что такое? Раньше не было этого. О, прикольно. Блин, за мной тоже коллега еще едет. Что делать-то ему? Да нет, так-то вообще-то места есть. Думаю, куда встать. Катаюсь потихонечку, катаюсь. Что сегодня вечером тогда буду видео монтировать? Что делать? Ничего не поделаешь, ехать не получилось. Доехал до утра, до Кати называется, блин. Ну вот. Отель Мост, стояночка. Ну-ка, на превьюшку. Сфоткал на превьюшку. Что делать? Будем монтировать видео тогда. Не знаю, поедим, сходим. Хотя кухня мне здесь, кстати, не очень нравится. Я думал, за мостом думал поем. Там вот моя любимая кафешка. Столовка. Но за мост меня никто не пустил. В душ сходим. Побреемся наконец-то уже. Домой приеду, жена не узнает. Да. Утром хотел быть в Кате. Доехали, обалденно доехали. Прям едем, волоса назад. Ладно, всем спокойной ночи, наверное, уже. А что у нас время? Да ё-моё. 21, фокусируйся. Конечно, я бы мог бы здесь показать, но там у меня градусник стоит. 21 тоже показывает. А здесь отстает. Ну, часам 50 лет можно простить. Небольшие отставания. Ладно, ребята, наверное, спокойной ночи. Наверное, сегодня ничего записывать уже не буду. Посмотрим. Смотрите, как символично. У меня номер талона 66. И у меня машина 066. Мой номер. И еще я с Екатеринбурга. А регион Екатеринбурга Свердловской области 66. 2 шестерки прям меня преследуют. Да. Стоишь? Стой. Я, блин, длинный, я еще место заколебался искать, я-моё. Ладно,